Зеленский четко нам сказал, совсем недавно, говорит, я хочу мобилизацию, как в России, но мне Европа денег не дает. То есть мы видим абсолютное отличие ситуации мобилизации в одной и другой стороне. Вы говорите, и там будут какие-то протесты, будет что-то еще, понимаете? То есть, ну, тут как бы давайте сравнивать сравнимое. Я еще раз говорю, не те мобилизация, которая уже идет, а резкое усиление мобилизации нужно обеим сторонам. Не продолжение Ну, мобилизации. типа на скорость. Не на скорость и на количество. То есть, кто в течение условно полугода мобилизует новых 200 тысяч для того, чтобы изменить течение войны. Но поскольку и это фантастика на втором этаже, что в России, что с нами, это означает, что война как шла, так и будет идти, скорее всего. Чтобы она как шла, так и шла, нужно два условия. Нам нужно много денег от Запада и продолжение такой же мобилизации. Путину нужно такая же мобилизация, как в России, плюс-минус, чтобы она не снижалась. Вот это история, которая есть. Все. Просадка экономического потенциала России, я пока в стороне оставлю все эти фантазии наши, на которые говорят, что вот-вот Россия там крякнет экономически и так далее. Поэтому не Россия, моя оценка финалу, этот кусок, ни Россия, ни Украина не может изменить характер в течение войны. Это означает, что если переговоры будут сорваны, у нас ждет 26-й такая же возня примерно, как и сейчас. И пол 27-го, скорее всего, такая же война, как и сейчас. Потому что по этой войны четкие полуторагодовые цикл, как по мне. Так вот, вот это примерно то, что будет. К чему мы можем подойти, например, к середине 27-го, чтобы вы понимали, если все так же будет продолжаться, там, к концу 26-го. Ну, например, россияне захватят Запорожье и уничтожат Запорожье, скорее всего. Возможно, россияне будут уже на границах Днепра. Захвачен будет Донбасс. Мы как сопротивлялись, так и будем сопротивляться. Они как несли потери, так и будут нести потери. При условии, что сохранится темпы мобилизации там, и нам денег дадут. Денег нам 100% дадут. Не на мобилизацию, как у России, не на покупку новых военных, но на содержание старых дадут. Бюджет и всего остального. Поэтому нет сегодня потенциала изменения ситуации. Вот это надо очень четко усвоить. Если переговоры срываются, кровавая бойня еще на год минимум. А переговоры срываются. Переговоры срываются однозначно, потому что ничего, несмотря на то, что множество сигналов о том, что договорились на периферии, Буданов скажет, что россияне согласились на американский контроль, мониторинг, там, перемирие огня, сообщения всяких там независимых СМИ западных, что независимых относительно, что договорились о том, как будет мониторить, что сняли требования об ограничении численности войск, только с Донбасса уйдите и так далее, и так далее. Мы принципиально, позиция нашего военно-политического руководства, с Донбасса не уходить. А у россиян категорическое требование уйти из Донбасса. Теперь вопрос. На таких условиях как мы можем договориться? Никак. Просто смотрите, если взглянуть на карту, да, давайте вот попробуем, то, ну, откровенно, там того Донбасса, ну, почему, например, Полиса в офисе президента нам говорит о том, что его будут 1,5 года отвоевывать, 800 тысяч, собственно, положат людей. При сохранении тех же темпов так и будет. Что об этом говорит? Ну, вот до Славянска уже рукой подать, за Лиман уже говорит, бои. что они от Авдеевки до Покровска, там несколько десятков километров, шли больше года. Та же самая история на Донбассе. Только они шли по чистому полю, а здесь три крупных городских агломерации. Ну, одна крупная, одна поменьше, там Дружковка и так далее. Поэтому бои за них это всегда очень долго, очень кроваво и с неизвестными последствиями. Не полтора, ну, точно это очень длинная, месяцы, там, полугодия история. Опять же, если сохраняются те же тенденции, но я снова повторюсь, я не вижу ни одного пока повода для изменения этих тенденций. Ни с нашей стороны, ни с российской. Поэтому это длинная, нудная, кровавая бойня ожидает нас в случае срыва переговора. Вероятность срыва переговоров 99%. Вот это реальность просто. Можно строить разные гипотезы. Я сам люблю для разминки мозгов зрителей построить разные ветки вероятности. Вот и строю, но как бы реальность, она вот туда скорее. Прошла информация о том, что в Белгороде где-то есть большое количество войск, которые пойдут на Харьков. Будут его отсекать, окружать, ну, отсекать логистически. Я помню, периодически были такие уже размышления. Если так пройтись по линии фронта, то есть ли какие-то разведпризнаки этому? Саша, если бы там было хоть какое-нибудь количество пристойного войска,
то я думаю, что они бы с куда большей вероятностью ушли бы на славянское Краматорское направление, ключевое политически, потому что там ключевая политическая задача, либо на Запорожское, где украинское контрнаступление длится. Потому что и там они гораздо нужнее, чем отсекать Харьков. Чтобы отсечь Харьков, нужна группировочка 1080 войск. 100, то есть седьмая часть от группировки, воюющей в Украине. Это огромные резервы, которые у россиян негде взять. Кроме того, не забывайте, у них ударными темпами формируется Ленинградский военный округ. Тот от зон ответственности, которого страны Балтии, Польша, Финляндия и вообще акватория, скажем так, в взаимодействии с флотом, зона акватории Балтийского моря, где у россиян обнулились результаты их политики за 300 лет. И они так и не собираются это оставлять. Поэтому часть войск идет туда. Не все идет в Украину. Минимум, но идет. И вот эти сказочные где-то несколько десятков тысяч войск, взятые на Харьков, повторюсь, это фантастика на втором этаже. Может быть, есть пару десятков, которые они зачем-то решат кинуть на Харьков, чтобы кого-то куда-то отвлечь. Но наши резервы. Но отсечь Харьков – это абсолютно нереально. Отсечь город-миллионник – это 1100 войск, не меньше. Смотрите, на Курском направлении, для сравнения, когда вышибали наши войска оттуда, то есть группировка, угрожающая Сумскому направлению, Сумам где-то 1085 было. Плюс 15 тысяч северокорейцев. Считайте, сотню. И что, дошли они до Сум? Ну, может, Харьков. задачи такой не стояло доходить до Сумы? Как бы задач много было разных стояло. Так вот, до Харькова дойти еще сложнее в этом отношении. Нет, просто получается, я вот здесь хочу просто, чтобы вы разъяснили. Получается странная картина. То есть Запорожье проще брать, чем Харьков. Запорожье проще брать, чем Харьков, потому что на юге действует группировка намного больше российских войск, чем работающая по Харькову. Несравнимо. Более того, по Харькову никто не работает, работают по северной границе Харьковской области. Что касается мужа, задачи не было. Ну как вам собрать 100 тысяч войска на направлении, которые критически нужны в других местах, и не поставить им достойную их задачу, ну за такое расстреливают вообще как бы на войне. Поэтому вряд ли кто-то там мог поставить 100 тысяч, сказать, вы тут постойте или захватите лесок под Сумами, и это вся для вас задача на 100 тысяч. Как бы, да, так не работает. Нет, ну погодите, это же как раз-таки была насколько я помню, была дополнительное вливание. То есть с других направлений не снимали, хотя там нам рассказывали, да, что снимали, а добавили туда и, в общем... Не-не-не, на Курское направление снимали с других направлений и как бы формировали там группировку, даже вот корейцы понадобились, которые, кстати, там до сих пор есть. Они на нашу территорию не заходят, они обороняют, согласно договору между Кореей и Российской Федерацией, территорию Российской Федерации. Блюдут международное право таким образом и букву и дух закона. Но нету там потенциала ни для Сум, ни для Харькова, как ни крути. Более того, это не является основными зонами интереса ни в каком варианте. Почему вы думаете, что основная зона интереса – это Славянск-Краматорск? Потому что такова политическая задача, которую поставил Путин перед своими войсками. Донбасс. Это единственный способ оправдать войну. Российскому народу объяснить, зачем нужна была война. 4 года кровавейшей возни, огромные потери. Для чего? Защитили народ Донбасса. Луганская Народная Республика наша, Донецкая Народная Республика наша. В кавычках. Это понятно. Да, большие потери, ну так это всегда можно объяснить. Весь, как они пишут, весь Запад, 57 стран мира против нас, мы воюем не с вами, а 60 странами и так далее. Тогда кровавой ценой защитили братьев русских в Донецкой, Луганской. Это понятно. А в Сумах ни разу же не планировали защищать российских братьев. И в Харькове не очень планировали, кроме начала войны, правильно? И так далее. Поэтому, опять же, можно деликатно смолчать, почему российские братья, русские братья не защищены в Херсоне, на том конце берега. И так далее. Это еще можно. А вот не взять Донецкую в результате 4-летней войны, это было бы совсем перегиб. Поэтому они держатся за нее мертвой хваткой. Это ключевое условие на переговорах. Они уже почти все отдали, даже ограничение численности украинских войск, которое было одной из ключевых для них. Да ладно. Да, я что-то это пропустил. Подождите, Россия согласна, чтобы ВСУ было 800 тысяч в обмен на Донбасс? Вообще без ограниченности численности, без ограничения численности. Они рассчитывают на американский мониторинг, что не будет нарушать обе стороны. И Америка, видимо, пообещала, что гарантии безопасности для Украины включают в себя удержание Украины от глупостей на Донбассе или в любом другом месте.
То есть на что россияне рассчитывают? Что Америка сама будет сдерживать Украину от реваншистских тенденций. Только на этом условии можно было согласиться. Но они сняли требования об ограничении численности. Многочисленные сигналы идут, в том числе и публично. Им нужен Донбасс, кровь из носу. И они полностью... А мы отказываемся его отдавать. Вот вариант, как бы... Может, точнее, не вариант, а предскажите дальнейшую судьбу переговоров в таком случае. Ну, смотрите, плачевность переговоров, мы это с этого начинали с вами, сегодняшний разговор. Это... Ну, вообще, а как можно теперь с американцами, с Кушнером, с Виткофом садиться за стол переговоров и переговариваться после Ирана? Ну, вот как? Ну, спросите у россиян, которые с ними переговариваются. Нет, Может, просто... вы и я не стали бы, а россияне продолжают. Просто же видите, какая история. Ну, они с тобой переговариваются, а у самих уже там недельки 3-4 назад уже есть планы ударов по всем там, болевым точкам и авианосцы подгоняют. Также можно сказать россиянам, ну как с вами переговариваться, если еще 22 февраля Путин заявил и Лавров, что у нас нет плана войны против Украины за 2 дня до нападения. Да. И уже когда войска ввели на Донбасс и в Луганск, как бы, и те, кто распространяет эти слухи, это глупые паникеры, которые хотят там Россию демонизировать. Все так говорят. Так надо достигнуть тактической внезапности, оперативной. Что только люди не врут, чтобы ее достичь. По поводу Украины и мобилизации. Очень интересный кусок на одном из региональных телеканалов. Я, если честно, хватался за живот. Вам, как человеку военному в прошлом, тоже будет интересно. Приблизно рік тому з Стасом. Стас був цивільною людиною. Художником, який напружено, але працював в своїй творчій робітні і був цивільною людиною. Але... Значит, сидит Стас, сидит вояка бравый, и он ему рассказывает историю Стаса. Так интересно, и там... Смотрите, обратите внимание, сразу видно региональное телевидение. Ведущий немобілізаційного возрасту. Часи змінюються. Якщо ви бачите, Стас зараз у пікселі, і ми продовжуємо цей проект. Тобто країна живе, країна переходить на мілітарні рейки, і рано чи пізно в армії буде служити кожен. Це можемо сприймати як в рамках популяризації рекрутингу. Кожен від 18 до 70 чи як? Якщо треба, то так. Питання в тому, що кожен може знайти своє місце в армії, і не кожного візьмуть штурмувати посадку, бо це право треба і заслужити, і мати відповідні фізичні кондиції. На прикладі Стаса Желобнюка ми бачимо, як митець може зайняти своє чітке місце в структурі Збройних сил України і приносити максимальну користь в плані боротьби за незалежність. В общем, художника, да, рекламируют в студии, который рядом с ним сидит, в пикселе. Но там же 2 ключевых посыла. Воевать будут все, и надо, значит, все свои умения применять, так сказать, вот в вооруженных силах, и поэтому рано или поздно, если надо, то от 18 до 70. Вот с каким зарядом, с каким настроем вещают солдаты? Как вы про полную мобилизацию вот, по состоянию на сегодняшний день отзоветесь? Это все мечты. Мечты и военнослужащих можно понять, потому что они высказывают не прогнозы, не аналитику, а высказывают настроения, которые царят в их среде. А поскольку они смертельно задолбались, конечно, и считают, что несправедливо, когда там, условно говоря, 1 миллион воюет, а 5 миллионов отсиживается, они требуют ротации, требуют справедливости, требуют оплаты труда. В общем, у них очень, ратного, у них очень справедливые требования, но надо понимать, это не прогнозы, не аналитика, это настроение. Люди высказывают наболевшее. Всерьез это воспринимать, ну, давайте так скажем, трудно. Анализу оно... Подвергать его не стоит. Это эмоциональное высказывание. Все они появляются, вот заметьте, все говорящие головы от военных все время говорят, что все будут воевать, бросьте все, готовьтесь и так далее, и так далее. Такого никогда не будет. Сразу вам скажу, не все будут воевать, потому что отдуваться будут те, кого призвали или кого поймали, а основная масса не будет воевать. Иначе бы, если бы все воевали, чтобы все воевали, точнее, это означает полный характер, сменный характер общественных отношений в Украине. К чему не привела даже война и не приведет. Сразу вам говорю. В этом-то и печалька. Если бы у нас был потенциал смены общественных отношений, мы давно бы их сменили. И либо бы гораздо более эффективно воевали, либо, наоборот, эффективно прекратили бы войну и занялись бы строительством. У нас нет потенциала. Мы в колее, из которой нет выхода, к сожалению. Пока не видится.
И это надо очень четко понимать. А мечтать о том, что все воевали, все там, да, от мала до велика, это сколько угодно. Мы не можем запретить это людям. Важный вопрос в этой связи, ну, это просто тоже такой мировоззренческий вопрос. Если Родина требует, чтобы все воевали, и от каждого по способностям, да, каждому в пикселе по потребностям, то тогда возникает вопрос, а что же там на 4-м или там, на 5-м уже году, 4 года прошло, на 5-м году большой войны, внутри вот этого армейского коллектива. Казалось бы, Харьков, да, ну, известнейший, легендарный университет, да, воздушных сил Кожедуба. Сегодня приходит новость от ГБР, что там, значит, командир учебной группы избил курсанта, нанес военному несколько ударов кулаками по туловищу, по голове, за то, что он, ну, как-то не так ответил ему. Потом уже в коридоре повалил на колени и снова бил по голове, оскорбляя, унижая мужчину. После начала уголовного производства подозреваемый давил на свидетелей, угрожал одному из них насилием за то, что тот даст показания. Ну, а когда показания все-таки дали КБР, он сбежал в СЗЧ и скрывается до сих пор. Это университет. Это не какая-то учебка. Это университет, ну, летный, авиационный. Это как бы лицо офицерское. Давайте вспомним, что недавно в Одессе курсант повесился, над которым издевались, да, в военной академии Одесской, моей альма-матер в свое время и так далее. Давайте я открою небольшую тайну. Я учился в Одесском институте сухопутных войск с 94 по 98 год. За это время на моем общевойсковом факультете, а там было еще несколько, погибло 18 человек. По разным причинам. Поэтому, когда масса дядек в хорошем тестостероновом возрасте с оружием и в системе отношений, как в стае шимпанзе, то обычно часто случаются всякие вещи. Разные. А уж избиения, драки – это то, что выскочило на поверхность. А такого там каждый день везде. Это специфика. Понимаете, да? Нельзя сказать, что эту специфику можно приветствовать, с этим нужно бороться. Я как бы объясняю, почему явление существует, но не оправдываю его. Но оно должно жестко пресекаться, должны и традиция, и существующая система должна работать на то, чтобы этого не было. Но есть что есть. Поэтому в Львовской академии сухопутных войск такой же истории было. Периодически они случаются везде. Потому что когда мальчиков садят в один аквариум, там дальше по принципу кто кого. Вот. Поэтому удивляться не приходится. Доголосовывайте, друзья, в нашем сегодняшнем опросе. Очень интересно, скажем так, кому выгодно, да, заваруха на Ближнем Востоке, Путину, Зеленскому, никому или обоим выгодно в своей какой-то степени. Два таких очень важных, ну или, допустим, момента я бы хотел с вами обсудить сегодня. Это вот то, что является собой символизм. Значит, сегодня сообщили о том, что украинской паралимпийской сборной, ну, не разрешили выходить в их нарядах, ну, собственно, там на награждение и на какие-то там мероприятия. В чем дело? Да дело в Крыме. Смотрите, у них там очень красиво, так сказать, на поле их, ну, термиков, термопольт, да, в общем, там выглядит Крым, и поэтому это вроде как политический лозунг, поэтому нельзя ни в коем случае. Продолжается эта эпопея, да, с нашими олимпийцами, теперь уже паралимпийцами. Вот теперь МОКу не такой, собственно, не такая верхняя форма, верхняя одежда украинских спортсменов. Но тут принципиально интересно и важно, а как вообще это в народе откликается? Ну вот как? Очень замечательный социальный эксперимент прошел. Значит, этот Гераскевич со шлемом, который в парламенте выступил, который сказал «бубку геть». Ну, типа, заберем у него героя Украины, потому что он негодяй, у него бизнес в Донецке и вообще как посмел. Он вышел в люди со шлемом. Ну и типа проверил свою узнаваемость. Узнаете, кто я или не узнаете? Вот этот фрагмент потрясающий просто. Дивилися Олімпійські ігри?
І новин не бачили. Ну, бачив про нашого того скелетоніста. І що ви думаєте, як він правильно вчинив чи неправильно? Звісно, що правильно вчинив. Дякую за вашу підтримку. Це він нас підтримав. Так це, власне, я. А, о, дякую вам. Я вас дякую. без шолома не впізнав. Так він просто закритий. Честно говоря, больше всего это, как его там, столом как его там, скелетон. Як думаєте, правильно він вчинив? Нет. Если бы выиграл медали где-нибудь во время награждения, что он действительно спортсмен, а не так засунули провокатора. Все, дякую, дуже дякую. Що вам більше всього запам'яталось? Шалом. Як ви думаєте, він правильно спортсмен вчинив? Ну я вважаю так, тому що весь світ повинен знати, що вона зараз твориться. Я не дивилася. Так це Майже. є скелетоніст, і от шолом. Клас. Можна фотографуватися? Конечно, можно. Ніхто не дивився Олімпійські ігри? Ні. І новин ніяких не бачила? Ні, новин теж не бачила. Не дивлюсь з війною новини. Може, що в новини? І щось в новинах нічого не бачила про Олімпіаду? Ні, нічого не бачу. Чи дивились ви цьогорічну Олімпіаду? Ні, а як же? Ну, наші хлопці, конечно, наші ребята со своїми шлемами, со своими вот этими атрибутиками, с этими надписями. Это тоже дуже вообще было. Підтримуєте це? Конечно, а як же ж? Дякуємо вам. Я вам. Ну и радуется, фотографируется. Понятно, что это, ну, постанова. Но у меня возникает важный вопрос. А неужели вот украинцы сейчас, они, ну, вот такие, что этим украинцам, даже в том сложной ситуации, в которой есть, с инфляцией, с упадком, а им правда нужен шлем? Ну, вот пес-патрон нужен был, сейчас вот шлем нужен. Нет, символизм носит огромное значение, и как символ незламности и так далее, проканает все, что угодно, даже покрашенный столб, если создать ситуацию. Ну, и люди радуются. Вопрос, какое реальное место занимает. Как бы, ну, что не порадоваться, известный человек, про которого все говорят, который там что-то сделал, вышел на улицу и так далее. Другое дело, что за этим стоит. Но люди не склонны над такими вещами задумываться. Например, что дает на длинной дистанции политизация спорта. Как жанра, да. Или какое место занимает человек, который спортивными успехами не может похвастаться отнюдь, но требует лишить наград человека, который составил славу мирового и украинского спорта. Тот же Бубка, да, там и так далее. Поэтому, ну, как бы... Вы мою позицию знаете, я против политизации спорта во всех отношениях. Как бы спорта, науки, искусства. Вот это не должно быть политизировано. Но Украина политизирует изо всех сил и спорта, и науку, и искусство, к большому ущербу для себя. Вообще, надо сказать, что это тактика слабых. Когда ты не можешь отвоевать Крым, тебе приходится лепить его на верхнюю одежду спортсменов, там, да, и все привлекать внимание всех к этому спорту. Вот. Когда, я имею в виду слабых не, еще и в спортивном отношении, когда ты не можешь взять, например, там, награды положенные, ну, тебе приходится шлемом махать. Это все очень печально. Да, друзья, значит, перейдем к вопросам вашим, но подведем итоги сначала нашего сегодняшнего вопроса. Кому на руку война США и Ирана, Путину или Зеленскому? 9% Зеленскому, 11% обоим и по 40% никому и Путину. Ну, вот так разделились наши сегодняшние голоса. Алексей Николаевич, перейдем к вопросам. Всем большое спасибо, что и канал поддерживаете, и, ну, скажем так... и вопросы задаете. Режим Блиц, вопросов, как обычно, превеликое множество. Поехали. Алексей, вы же понимаете, насколько выгодна России заварушка на Ближнем Востоке? Нефть растет, экономика. А кому Россия продает нефть сегодня? Китаю. Китаю. Ну вот, Китай заплатит России деньги. У Китая денег станет меньше. Европе продает. У России чуть больше. Европе продает. Да, Европа заплатит России деньги. Да, кратковременный эффект. Он будет обязательно и принесет дополнительную прибыль в российский бюджет. А долговременный эффект будет не в пользу России. Сразу скажу. Слишком много... Сразу два ключевых нефтяных государства, Иран и Венесуэла, видимо, уходят с рынка в пользу американцев на долгое время. Поэтому... 1,5 года Россия позарабатывает, а потом начнутся иные чудеса. Угу. Интересный вопрос про заработки уже Трампа. Введение санкций Трампа в первую очередь ложится на плечи потребителей, а сейчас вдобавок еще и бензин подорожает. Вам не кажется, что в нынешней обстановке Трамп выстрелил себе в ногу с Ираном?
Американский бензин не подорожает. Америка сама себе снабжает бензином, на то у нее стратегический запас, на то у нее мексиканская нефть, на то у нее сейчас венесуэльская нефть будет и так далее. А Трамп не настолько глуп, чтобы дорожать бензин накануне промежуточных выборов в США. Он знает, что он делает. Так, Алексей Кущ прогнозирует Казахстану нестабильность и стать местом начала Третьей мировой войны. Типа Турция нападет и так далее. Интересно, насколько... На Казахстан? Да, интересно, насколько безопасно жить в Казахстане, как считает Алексей, будет в следующие 15 лет. А зачем Турция нападать на Казахстан? Тюркам на тюрок? И как она будет нападать при отсутствии общей границы? Скажите, пожалуйста. Ну, кто-то нападет. Ну, как-то нападет, да, только как непонятно. Наверное, вы Куща неправильно прочитали. Во-вторых, Казахстан – это зона. Стабильность Казахстана обеспечивается тем, что он зона инвестиций и серьезных экономических с привкусом стратегических интересов одновременно Запада и Востока. Поэтому, если кто-то нападет на Казахстан, я думаю, неприятности у него будут одновременно и с Западом, и с Востоком. Мало кто выдержит в современном мире таких неприятностей. Например, от китайцев, от американцев, Европы одновременно. Кто этот храбрец, я не представляю себе. Тем более Турция. С чего бы это вдруг? Перечитайте Куща внимательно. Вы что-то, видимо, не дочитали, судя по всему. Или не так прочитали. Алексей, ИПСО традиционно направлены на противника, но в Украине значительная часть информационных операций была обращена внутрь, на собственное население. Где, по-вашему, проходит грань между мобилизацией общества и его стратегическим ослеплением? Смотрите, любая война примитивизирует дискурс, простите. Все равно надо задать рамку, в которой вот есть враги, есть мы, есть чужие. Наши делают вот это, враги делают этого, все черно-белое и так далее, и так далее. Рамка проходит по границе Конституции. Есть такой забавный документ. Вот там, где призывы к мобилизации, призывы к единению перед врагом начинают нарушать Конституцию, это уже внеконституционное действие, тягчайшее преступление. И если бы в стране нормально функционировал Конституционный суд и занял принципиальную позицию, я думаю, была бы другая история. Но поскольку этот орган разгромил Зеленский накануне войны, мы лишены этой счастливой возможности защитить Конституцию. А сам гарант Конституции является главным нарушителем Конституции. Остановить его некуда, парламент тоже не может занять позицию. Мы имеем стратегическую коммуникацию, которая народ оглупляет, а главное приучает к последовательному лишению прав и свобод. Это самое печальное. Смотрите, есть же уж очень простое определение. Хорошая система, вернее, плохая система – это там, где хорошие люди вынуждены поступать плохо. Вот такая система в Украине. А хорошая система – это там, где даже плохие люди вынуждены поступать хорошо. Нам надо плохую систему поменять на хорошую систему. Что украинцев заставляют поступать плохо. Сначала поступать плохо, потом смиряться с тем, что это. Потом считать это нормой жизни, а потом не знать никакой другой жизни. А значит, одобрять ту, которая с ними происходит. И вот это преступление против народа со стороны системы. Сообщество YouTube, давайте здесь вопросы как бы почерпаем. Очень много. Все не войдут, ребята, сразу много комментариев. Вопрос. Кстати, по поводу мемов. Все вспоминают Арестовича про 2-3 недели сегодня. Даже кто-то пририсовал вам Арафатку, что вот залпов осталось. Этого добра много, да. Это, конечно, это много. И вот это вот и люди шутят по этому поводу. Все-таки, конечно, хорошо, что есть место юмору. Это всегда радует. Хотя ситуация на самом деле ужасная в мире. Ну, что, давайте хоть улыбнемся в лицо этой ситуации. Значит, получит ли Трамп щелбан, потому что, как ни крути, режим аятол устоял. Будет ли импичмент внутри США Трампу? Ну, надо повторить начало передачи. Да. Посмотрите начало, я уже отвечал. Ну, то есть, подождите, импичмента вы не думаете не будет? Не будет импичмент. С какой стати будет импичмент? Потому что использование войск за пределами США в обход Конгресса, демократы уже буянят, все возмущаются. Если буянят, ничего не будет. Угу. Как вы считаете, жалеет ли Зеленский, что в 2022 году послушал Лохматова? Кто его знает? Так, не кажется ли вам, что США, Россия и Китай просто-напросто договорились, они делят мир, а Иран – это та же история, что и Украина?
Да, какой интересный способ. Они поделили мир так, что 4 года Россия пытается взять поделенное, а Запад отправляет сотни миллиардов долларов для того, чтобы препятствовать исполнению договора. Вы об этом хотите сейчас вот всерьез поговорить или как? Вопрос к гостю от Алексея. Кто сидит за штурвалами иранских МиГ-29 и Су-35, которые стреляют ракетами воздух-земля? Может, как во Вьетнаме? Ив Ван Овы с уважением. Никто там не летает и не стреляет, они в воздух подняться не могут при такой степени воздействия. А как их Катар сегодня сбил? О чем вы говорите? 2 сушки. Катар сбил сушки? Да. Да, я что-то пропустил. Да, F-16, Катар F-15 он подбивал. Ну, может, кто-то и взлетел там, да, и Катар что-то там героически сбил. Но, честно говоря, это какие-то безумно смелые летчики, которые неорганизованное воздушное нападение предприняли с непонятными мне целями. Ну, надо снять шляпу, героические люди. Ивановы они, либо Реза Пехлеви, неважно, это герои настоящие. После падения Ирана Китай направит своих миротворцев в Тегеран, интересуется пользователь. Каким образом и зачем? Если пойдет режим Аятолл, там через день будет шах. Какой Закон. шах? Который из Британии прилетит. Ну вы прям верите, что его там любят и ждут, и Конечно. на руках будут носить? Конечно. Его на руках не будут носить, его просто поставят, потому что когда режим падет, нужна альтернатива. И эта альтернатива всегда является законным монарха. Дипломатия, как и геополитика, работает по закону аналогии. Сколько мы таких аналогий видели? Сколько реставраций монархии мы видели только в 20 веке? 1 000 000. Слушайте, Поэтому... ну давайте тогда, подождите, давайте тогда, я попробую как бы передернуть, ну в хорошем смысле этого слова. Ну давайте сейчас Россия разбомбит всю верхушку и привезет Януковича. Да пусть сначала разбомбит. Раз. А во-вторых, почему вы считаете Шаха Януковича? Потому что, во-первых, это не шах, во-вторых, это его сын, принц. Ну, сын, который... законный наследник. Который по крови, видите ли, да, получил Смотрите, эту всю это историю. же законный наследник, это же не президент, как бы избранный, правильно? Немножко другой вес. Поэтому, ну, вот я напоминаю вам, когда Франко уходил в Испанию и восстановил монархию, противников было очень много. И в 1981 году один испанский полковник, правый, поднял маленький симпатичный переворот, захватил парламент и сказал: короля нафиг, парламент нафиг, я снова буду править, потому что как бы только военные правы в Испании всегда. И все посмотрели на этого не очень популярного короля. Он был не очень популярный, сразу скажу. И реставрация монархии была не очень популярна. Король сказал: вы знаете, нет, я против переворота. И армия поддержала короля. Потому что дело не в качествах этого человека, а в том, что он мощнейший символ единения нации. И если выбирать между неизвестным кем после Аятолл, вот Аятолл нет, представили, мы же этот вариант считаем, неизвестным не пойми кем и законным наследником, то все выберут скорее законного наследника, потому что или международная По легитимность. какому закону он наследник? Смотрите, По международному праву его Не-не. разорвали, разрушили. Смотрите, по закону престола наследия. Тут же момент какой? Рамку выстроят. Вот как болгарский царь был премьер-министром Болгарии, помните? Был период, потому что был консенсус такой. И он не может не восстановиться как шах. Иран может никогда не восстановить монархию. Он может восстановиться как переходная фигура согласия, которая обеспечит приток международной помощи, восстановление Ирана, проведение выборов в Иране свободных. И будет в Иране законный президент, потому что президентская власть в Иране и так существует с 1979 года благополучно всю дорогу. Не обязательно шаг, но то, что он там появится и будет некой фигурой перехода, это гарантированно. Иначе бы он так не выступал с такими воззваниями к народу. Он не сам их пишет. Такая фигура... Подождите. Ну, шах – это та же Тихановская. По весу внутри страны. Смотрите, если сейчас вдруг пропадет Лукашенко куда-то, и Россия почему-то не возьмет, а Беларусь попадет под влияние международного общества, назовем это так, Тихановская аж бегом может быть еще 1,5 года каких-нибудь досидеть президентом, вне зависимости от ее личных талантов, пока организует и проведет новые свободные выборы. И в таком случае, если это такой сценарий, я за Тихановского. Хоть веселее будет. Может быть, как бы, да, переходной фигурой на это время. Лучшей фигуры, чем сын Шаха, не найти. Разве что один в течение, например, снятия режима Аятолл выдвинется либо полевой командир, либо лидер восстания, и мы увидим сирийский вариант, где Джулани там станет, например, этим самым. Но в любом случае там будет какая-нибудь коалиция и так далее, и так далее. Шах, его ключевая история не потому, что его любят в Иране, а потому что он способен организовать рамку международной легитимности на переходе и приток
помощи на восстановление. Так видите, нормальный Вот эти. тоже аргумент для России. А что, Януковича не любят же в Украине? Ну, зато он Да, но легитимный. Янукович не приведет международную помощь в случае восстановления, поверьте. А шаг Ну, что, приведет. китайскую, российскую привезет. И первый, кто будет оказывать ему помощь, смотрите, это будут королевские династии Персидского залива, заинтересованы в стабилизации Ну Ирана. да, это да. Восстановление отношений. А они кого захотят, будучи сами монархами абсолютно? Президента? Может быть. Посмотрим. Угу. Так, значит, здравствуйте. А что если Трампу наплевать на свою репутацию как президента? Может, у него есть какой-то другой приоритет для себя? Мирослав пишет. Конечно, есть. Он председатель Совета мира. Давайте поставим вопрос, а что он такого делает, что портит его репутацию президента? Ну как, убивает, вторгается, агрессором В выступает. Америке эти президенты становятся очень популярными. Обычно, по крайней мере, кратко и ситуативно. Если это на 10 лет не затягивается, как Вьетнам, и на 20, как Афганистан. А они явно не собираются затягивать на столько времени. А так американцы очень, как и все, любят быть сильными быть, когда большие хорошие парни лупят плохих парней. Это всегда хорошо. Сегодня, Алексей, министр войны США повторил в точности фразу Путина: не мы начали эту войну, но мы ее закончим. Получается, действия США ничем не отличаются от действий России, пишет Дмитрий. Назовите сходство и отличие вторжения Путина в Украину и... Уважаемый Дмитрий, вы неправильно понимаете мою позицию. Мне плевать, имеет ли любое вторжение или любое действие в этом мире хоть какую-то окраску правоты, либо законность. Если это не внутреннее дело, а международная политика. Международная политика организуется по законам, стоящим под «З». Кто может, тот и делает. Проблема начинается как Украины, когда она не может, но создает ситуацию, в которой она что? Не может, но выеживается. Нам вместо того, чтобы вести разумную политику со всеми соседями, не допускать войны. Проблемы создаются у России, когда она замахнулась победить Запад в отдельно взятой Украине, а получила вторую Ливонскую войну, потому что она не может бороться с объединенной коалицией западных держав, которые помощь Украине оказывают. А вот проблема у американцев редко возникает, потому что они обычно могут. И если они не зарываются, как в Ираке, в Афганистане, не залазят туда на 20 лет, или как в Вьетнаме, то как бы действуют хлестко, коротко и в лед, как в Венесуэле, тогда, возможно, да, получается. Поэтому не важно, законно или незаконно. Важно, что человек может, или государство, что оно не может. Американцы могут. Россия думала, что сможет в Украине. Российские результаты мы уже видим, как бы американские мы посмотрим. Угу. Так, тут приходят свежие фото из ситуационной комнаты, что все какие-то хмурые. У Трампа еще то на руках были какие-то раны, теперь на шее. В общем, что-то как-то не к добру. Все это как-то... Атмосфера, знаете, такая гнетущая у них. Ну что гнетущая? Ну, война же идет, они хмурятся, конечно. Самолеты падают, солдаты гибнут, там союзники трезвонят и пищат. Ну, это напряженное дело. Мало кто может смеяться в это время. Евгений вот такой вопрос задает интересный. Алексей Николаевич, вы, надеюсь, передумали идти в политику и становиться такими же, как они все? Извращенцами, маразматиками, лицемерами и очень много чего еще про них можно сказать. Я передумал становиться лицемером, маразматиком и извращенцем, вне зависимости от того, в политике я или нет. Но передумал я давно, лет 50 назад. А задумывались, да? Ну да, я планировал, когда мне было 2 месяца, немножко побыть маразматиком и извращенцем, но мама быстро пресекла это все зародыш. Почему самая супертехнологичная современная армия со всеми своими ИИ и масками в первой же атаке убивает 160 школьниц? Есть ли за 4 года сопоставимые трагедии в Украине? Они не убивали школьниц, вам надо внимательно следить. Иран выдал видеозапись школы, которую талибы уничтожили в Афганистане в 2021 году, школы для девочек или в каком-то там, и выдали за свои жертвы израильской ракеты. Это уже разоблаченный фейк. И могилы не настоящие роют. Это все монтаж, к сожалению. Ну, монтаж или старого видео показывает. Короче, информационная операция против израильцев. Хотя, как бы был факт-чекинг, что это правда в этом городе. Ну, вот из того, что видел я сегодня, это разоблачили как видео из Афганистана. Ну, и дополнительно накрученные там всякие элементы. Так, переходим к вопросам из чатов нашего сегодняшнего эфира. Так, Вася задает вопрос. Я когда-то задавал вам вопрос, почему вы в начале войны
Врали. Тогда вы сказали, что не нужно было верить. Сегодня можно верить? Через полгода будете говорить, А ну-ка, где я врал в начале войны? не Расскажите. нужно было слушать. Просто расскажите, где я врал в начале войны. Напишите, Вася, где, Напишите, что Вася. именно конкретно вы хотите. Поймайте меня за язык. Поймайте Алексея за язик, напишите. Олексію, згадаємо, як було в 22-му році. Китай сказав, що Росія самостійна країна і свої проблеми рішить сама. Потім ми знаємо, як було, снаряди, чіпи, дрони, солдати, розвідка. Чому зараз має бути інакше? Тому що Україна – це не Штати, а Штати – це не Україна. Китай помогает России против маленькой слабой Украины, а Ирану помогает против больших и страшных штатов очень накладно, поверьте мне. И не исключено, что если Иран долго продержится, будет какая-то там помощь и так далее, но будет же американское обратное воздействие. И поверьте, это не 4 года дожидаться, пока прилетит там в завод в Елабуге мощная украинская ракета «Фламинго». Это будет санкции, например, ключевые, которые сделают очень бобо Китаю и тем, кто принимал решение. Ну, последствия немножко другие. Поддержки. Угу. Так, значит, зачем Западу восстанавливать Украину? Для чего? Только для того, чтобы создать новую Спарту или Афганистан на востоке Европы? Задает Еще раз, пользователь пока вопрос. вы не усвоите формулу, вы ничего не поймете. Формула звучит так. Украина сдерживает Россию, Россия сдерживает Китай. Вот западная политика. Вот эта логика. И все очень хорошо этой схемой объясняется. Украина нужна как сдерживатель России, даже если она не воюет, самим фактом. Вот. Россия, и хотя бы тем фактом, что она не принадлежит России и не усиливает ее там, в составе единого государства или федерации, или военного союза. То же самая история с Россией. Как Россия сдерживает Китай? Во-первых, своим наличием у его границ, наличием ядерного оружия, своих выраженных политических интересов, которые далеко не всегда совпадают с китайскими, зависимостями, которые она обеспечивает Китай от той же нефти, от калийных удобрений, еще от чего-то там и так далее, и так далее. А в-третьих, как бы тем, что она не является полным союзником Китая, она уже сдерживает Китай. Поэтому схему не выстроили. Их схема полностью устраивает. Вопрос, устраивает ли она нас. Меня она абсолютно не устраивает. Но есть люди, которых устраивает. В этом заключается наша диалектическая борьба с ней. Вопрос Алексею Арестовичу от Владимира из ЛНР. Какова вероятность применения ядерного оружия против Донбасса, если его все-таки Украине передадут? А зачем? Вот не знаю. Какие там цели для ядерного оружия? Скажите, пожалуйста. Почему там бить? Что ж там такое важное, что по нему надо влупить ядерным оружием? А куда бить ядерным оружием, которое хочет Зеленский, но ему не передают? Тактическим ядерным оружием надо бить по военным целям. Или, например, стратегическим инфраструктурным объектам. Например, слезать полностью терминал Новороссийский. Или, например, в Одессе порт. Это приносит конкретный результат. Либо по группировке войск. Например, накрыть ядерным ударом пару десятков самолетов на каком-то аэродроме тактическом. Гарантированно. Это да. Стратегическое ядерное оружие нужно принуждено для уничтожения крупных промышленных центров. Например, города Киева, или города Москвы, или города Вашингтона, или города Пекина. Административных, промышленных, по городам бить большим. Ну, или по таким же районам пуска ракет, например. То есть, ядерными ракетами по ядерным ракетам, чтобы не летели у нас обратно. А почему на Донбассе бить? Что там такое есть, что туда надо применять ядерное оружие? Ну, вы же знаете, эту еще советская тактика. Удар по укрепрайону, это удар прорыва. Это совсем другая Потом история. герметичные танки заходят с солдатами в амуниции. Для того, чтобы так действовать, нужна советская армия, которой отнюдь нет, раз. А во-вторых, нужно много ядерных ударов. Один ядерный удар ничего не гарантировал. Считалось в расчете, что один тактический боеприпас в 2 килотонны уничтожает батальон. Можно сделать прорыв и пройти. По нынешним временам, даже если его применили, и действительно бронетехника прошла через этот район, то ее нахер пожгут дроны, как только она пройдет этот район, там в глубине, в тылу. Это раз. А во-вторых, что такое сейчас прорыв батальона? Ну, на Доброполье прорвали линию обороны Украины и даже вытянули 2 этих самых заячьих уха. Там был вполне прорыв, который мог бы гарантировать ядерный удар. Но что? Ну и закончилось это опять же вознёй. Такой.
Все зависит от резерва. Поэтому, чтобы тактическое оружие стало фактором, нужно сотни единиц, которых ни у кого нет, вернее, у Украины нет, никто их не собирается им давать, применять их по Донбассу, чтобы там куда-то. Но опять же, ударить по российским войскам тактическим ядерным оружием, это получить в ответ тактическим ядерным оружием, которого у них больше. И никогда никто не передаст Украине хотя бы сравнимые единицы. Поэтому даже если у Украины было бы ядерное оружие, крайне невыгодно было бы применять его против России. Да и более того, противопоказан. Да, спасибо. Заглянул в чат Алексея Арестовича. Тут пишет Лина, в общем, Лина какая-то, в общем, чат GPT. Нет, это не фейковые новости. Независимые международные СМИ подтверждают, военные действия в Иране привели к гибели детей, и что это вызывает серьезную международную озабоченность. У меня есть противоположная информация, но, допустим, это правда. Так а что? А когда украинских детей убивали, вам не было жалко? Когда российских убивают в Белгороде, не было жалко? Так вопрос же в супертехнологическом оружии. Промахи возможны в любой ситуации. Стук по крыше, вот эти все... Я вам больше скажу. Когда аятоллу убивали десятками тысяч иранцев, включая детей, его не вызывало никакой озабоченности? Как вызывало, конечно. Но я не вас спрашиваю, а зрителей наших. Я не слышал от вас таких вопросов. Почему не сочувствовали нескольким десяткам тысяч убитых режимом? Это гражданских убивали, женщин, детей в том числе. Вопрос. Тегеран обстреливает британские базы на Кипре. В ответ примерно ничего. Что с ними стало? Обратимо ли это? И какие геополитические последствия? С кем? Что ничего? Во-первых, греки отправили туда корабль на прикрытие. Да. А во-вторых, и не один. Во-вторых, британцы сейчас всерьез думают о том, как поколебать давно сформированную принципиальную позицию по Ирану, в которой они в очень серьезных противоречиях с Соединенным Штатам. И один маленький обстрел этой базы вряд ли способен поколебать, скажем так, эту позицию, которая формировалась не один десяток лет и имеет под собой очень серьезные основания большие. Поэтому, если бы погибли британские военнослужащие, тогда Британия вынуждена была бы реагировать. Но она и сейчас, говорят, пересматривает. Не то, чтобы сама будет участвовать, но дает там разрешение на пролеты, на использование баз. Там Германия, уже Франция начинает подумывать на эту тему, высказываться. Так что итальянцы уже попали под раздачу, тоже задумались. Посмотрим. Вопрос к Алексею. Способен ли Иран потопить американский корабль? Какой? Маленький, Любой. Наверное. Маленький, наверное, способен. Авианосец очень вряд ли. Запас прочной живучести очень большой авианосца, и потом в него же надо еще попасть. Уже идет в ордере, то есть в составе авианосного ударного соединения, и там кораблей ПВО, пару десятков его охраняет, только плюс дежурство в воздухе, плюс система раннего предупреждения, пусть превентивные удары, плюс агентурная разведка, плюс киберразведка, плюс все виды разведок. Это, знаете, так очень легко сказать. Напоминаю, что на уничтожение американского оружия американского авианосца ядерным оружием, то есть ракетами типа Х-22 в ядерной начинке, Советский Союз предполагал потерять 2 полка дальних стратегических бомбардировщиков, способных применять это ракетное оружие. Никаких иллюзий не питали. 2 полка разменивали авиационных на один авианосец, предположительно и ядерным оружием. А уж не ядерным у Ирана нет 2 полков. А баллистика по авианосцу по движущейся цели – это из разряда мечт в Z-каналах. Так, Иран закрыл Ормузский пролив и пообещал атаковать каждый корабль, который попытается пройти по нему. Да, это вот вечерняя информация. Он сначала закрыл, потом открыл, сейчас опять закрыл. Хорошо. Чем больше закроют и чем больше государств пострадает, тем больше антииранская позиция будет в мире, и тем больше одобрения действий США будет. То есть вы негатива к Трампу не прогнозируете по этому поводу? Будет какой-то негатив. Тот же вопрос, как будет работать дипломатия. Как вы думаете, что может предложить Иран, в котором руководители меняются через день, или Трамп со его возможностями? Это создаст возможность перекрытия. Возможность негатива к Ирану, возможность негатива к Трампу. Мне почему-то кажется, что Америка справится лучше. Саша Шелест, приходите на семантику к Алексею. Я серьезно. Вторник, 7 вечера по Киеву, пишет Люба в вашем чате. QR-код, который видите на экране возле Алексея. Милости просим. Приходите. Спасибо. У меня какой-то эфир будет, поэтому я не приду, но всех вас приглашаю. Поэтому, друзья, спасибо большое. Насколько с нами Зеленский? Когда в Украине будет адекватная власть, спрашивает пользователь.
Это два раздельных вопроса. Надо, чтобы еще власть, которая придет после Зеленского, была адекватной, что в Украине абсолютно не гарантировано. А Зеленский надолго привыкает. То есть, следующий вопрос от Семена, да, скажите, Алексей, в ближайшем обозримом будущем возможна смена проектности и крах землянки УПА? Видимо, нет. Ну, я-то буду стараться для этого, безусловно. А получится или нет, мы посмотрим вместе. Мгм. А что будет после поглощения Донбасса и Запорожья? Будут новые цели или же впоследствии достижения цели СВО на земле будет мир? Ну, если войну не остановим, а судя по всему, мы ее не остановим, то она продолжится. Ну, будут на Днепр пойдут тогда от Запорожья, вдоль берега Днепра и справа от Павлограда, с востока. А после Донбасса Харьков будут брать, да, пытаться окружать с юга и с севера. Мгм. Вопрос, что произойдет, если Россия выйдет из переговоров? Война продолжится, я же отвечал. А выйдет вообще из переговоров, как вы думаете? Выйдет, не выйдет, они могут сорваться. Все стороны обвинят друг друга, и война продолжится благополучно. Мгм. Да, друзья, всем большое спасибо за то, что сегодня побывали на нашем прямом эфире. Ох, как интересно развиваются события. Будем, конечно же, наблюдать, следить, оценивать все происходящее. Как говорится, посмотрим, как через недельку, да, во что выльется вот эта вся спецоперация, ну и, соответственно, будем следить за нашими новостями. Алексей Николаевич, спасибо за время и мысли. Спасибо вам. Друзья, берегите себя, всем добра и света и доброй ночи.